Октябрь уж наступил. Уж роща отряхает последние листы с ногих своих ветвей. Дохнул осенний хлад. Дорога промерзает. Журча еще бежит за мельницу ручей, но пруд уже застыл. Сосед мой поспешает в отъезжие поля с охотой своей. И страждут озими от бешеной забавы, и будет лай собак, уснувшие дубравы. Теперь моя пора. Я не люблю весны. Скучна мне оттепель, вонь, грязь. Весной я болен. Кровь бродит, чувства, ум тоской стеснены. Суровой зимой я более доволен. Люблю ее снега в присутствии луны. Как легкий бег саней с подругой быстро волен, когда под соболем согретый и свежа на вам руку жмет, пылая и дрожа. Как весело обув железом острым ноги скользит по зеркалу стоячих ровных рек. А зимних праздников блестящие тревоги. Но надо знать и честь. Полгода снег да снег, ведь это, наконец, и жителю берлоги медведю надоест. Нельзя же целый век кататься нам в санях с армидами молодыми или киснуть у печей за стеклами двойными. Ох, лето красное, любил бы я тебя, когда б не зной, да пыль, да комары, да мухи. Ты все душевные способности губя нас мучишь, как полям и страждем от засухи. Лишь как бы напоить да освежить себя, иной в нас смысле нет. И жаль зимы старухи. И, проводив ее блинами и вином, поминки творим мороженым и льдом. Дни поздней осени бронят обыкновенно, но мне она мила, читатель дорогой. Красою тихой, блистающей смиренно, так нелюбимое дитя в семье родной к себе меня влечет. Сказать вам откровенно, из годовых времен я рад лишь ей, одной. В ней много доброго. Любовник нечиславный, я нечто в ней нашел, мечтою своенравной. Как это объяснить? Мне нравится она, как, вероятно, вам чехоточная дева порой нравится. На смерть осуждена, бедняжка клонится, без ропота, без гнева, улыбка на устах увянувших видна. Могильной пропасти она не слышит зева. Сияет на лице еще багровый цвет. Она жива еще сегодня, завтра нет. Унылая пора очей, очарования. Приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышную природу увядания, в багрец и в золото одетые леса, в их сенях ветра шум и свежее дыхание. И мглой волнистую покрыты небеса, и редкий солнце луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы. И с каждой осенью я расцветаю вновь. Здоровью моему полезен русский холод. К привычкам бытия вновь чувствую любовь. Чередой слетает сон, чередой находит голод. Легко и радостно играет в сердце кровь. Желания кипят, я снова счастлив, молод. Я снова жизнью полн. Таков мой организм. Извольте мне простить ненужный прозаизм. Ведут ко мне коня. В раздолье открытом, махая гривой, он всадника несет. И звонко под его блистающим копытом звенит промерзлый дол, и трескается лед. Но гаснет краткий день, и в камельке забытом огонь опять горит. То яркий свет леет, то тлеет медленно, а я пред ним читаю, и думы долгие в душе моей питаю, и забываю мир. И в сладкой тишине я сладко усыплен моим воображением, и пробуждается поэзия во мне. Душа стесняется лирическим волнением, трепещет, звучит и ищет, как во сне, и злится, наконец, свободным проявлением. И тут ко мне идет незримый рой гостей,
Знакомцы давние, плоды мечты моей, и мысли в голове волнуются в отваге, и рифмы легкие навстречу им бегут, и пальцы просятся к перу, перо к бумаге, минута, и стихи свободно потекут. Так дремлет недвижим корабль в недвижной влаге. Но чу, матросы вдруг кидаются, ползут вверх-вниз, и паруса надулись, ветра полные, громада двинулась и рассекает волны. Плывет. Куда же нам плыть?